Здравствуйте, уважаемые телезрители! Мы рады приветствовать вас на нашем канале и приглашаем провести ближайшие минуты вместе с нами. Сегодня мы говорим о родных языках народов, которые живут в Татарстане, об их культуре, о традициях. Как все это сохранить и приумножить? Что для этого у нас уже есть, а что нам еще только нужно? Все это будем обсуждать. В гостях у нас сегодня Елена Фролова, историк, кандидат исторических наук, доцент кафедры антропологии и этнографии Казанского федерального университета. Елена, здравствуйте. Здравствуйте. И Константин Яковлев, руководитель исполнительного комитета Совета Ассамблеи народа Татарстана. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Сегодня будем говорить о таком интересном аспекте, как понять друг друга без слов. Раз уж мы говорим о языках, о том, как много народов проживает в Татарстане. Кстати, сколько народов, национальностей, людей скольки национальностей в Татарстане проживают и на скольких языках жители республики говорят? Сегодня в республике у нас более 173 национальностей проживает. А конкретно вот все ли они говорят, конечно, на языках, мы не можем сегодня однозначно говорить. То есть, я думаю, наверняка в основном говорят все-таки. А вот перепись у нас прошла. Через год нам обещают, что уже результаты будут. Надеемся, у нас численность, количество национальностей увеличится. Я думаю, и говорящие на родном языке тоже, наверное, все-таки будет больше. А вообще, Константин Геннадьевич, из года в год вот вы замечаете, вы ведь, раз вы работаете в Ассамблее народа Татарстана, замечаете, представители разных национальностей в Татарстане становятся больше, меньше? И как бы вы это объяснили? Больше становится. Больше, это нас радует, так как у нас ежегодно увеличится и количество национальных культурных организаций в республике. И очень много, вот буквально в ближайшие годы ожидаемо, в этом году уже якуты у нас, тувинцы, новая организация открывается. Каким ветром занесло якутов? Все-таки республика у нас является уникальной республикой, так как и месторасположение, и климатические условия, но и экономическом развитии, то есть привлекательной. То есть, поэтому очень много жителей других регионов с удовольствием к нам приезжает. Приезжает к нам чаще на работу, и потому что воспринимают Татарстан как благоприятный финансовый, экономический регион. И работать, и город студентов в Казани является, то есть много достаточно студентов, то есть приезжают, потом они остаются здесь, у нас. То есть я думаю, это тоже для нас большая перспектива, ведь Татарстан станет еще более многонациональным. Это приятно. Елена Валерьевна, если мы в ближайшем будущем, там прогнозируется, станем еще более многонациональными, понятно, что сложно выучить язык всех народов, всех национальностей, которые живут в Татарстане. А есть шансы вообще, какие-то способы понимать друг друга без слов? Начать, наверное, нужно с того, что самым распространенным способом человеческого общения, конечно, является язык. Но при этом не нужно забывать о том, что человечество выработало еще одну форму общения, еще одну форму передачи информации, своих мыслей, эмоций, чувств. Это невербальная коммуникация. И невербальный способ общения, он является гораздо более древним, чем язык. Это что? Давайте пример приведем. Невербальный это как? Это наша мимика, жесты, позы, взгляд, все, что связано с передачей наших каких-то эмоций, мыслей без слов. Разве это не универсальный язык? Разве мы не всегда, когда радуемся, улыбаемся, а когда грустим, не знаю, там прикрываем лицо руками? Нет, тут не есть всегда. Особенности, да, у разных народов? Не всегда. У разных народов есть особенности. Это все культурно обусловлено. И можно привести разные примеры. Например, улыбка. Да? Мы воспринимаем чаще всего улыбку как знак дружелюбия, открытости, готовности к сотрудничеству. И это действительно так чаще всего. Но бывает и по-другому. Например, если касается дела представителей восточных культур, в частности китайцев, которых очень много появилось в последние годы у нас в Казани. Они учатся в казанских вузах, в частности, в Казанском федеральном университете. И вот для китайской культуры улыбка – это реакция на стресс, на какой-то негатив. И бывают такие ситуации, когда, например, преподаватель или куратор начинает ругать студента. Такие ситуации бывают, за что-то их ругают, отчитывают, они улыбаются. Сидит и нагло улыбается. И чем больше их ругают, тем больше они улыбаются. И, конечно, преподаватель, который, например, не знаком с такими особенностями культуры, не понимает, что китаец пытается удержать лицо. Он думает, что над ним просто издеваются.
Вот такие Интересненько. могут быть ситуации. А вот в нашей культуре, Елена Валерьевна, в нашей культуре России, Поволжья, в частности, Татарстана, нам что присуще? Мы вот каковы в проявлениях, в жестикуляции? Мы также эмоционально активны, как итальянцы, но их не переплюнешь в их жестикуляции. Итальянцев не переплюнешь. Мы, это может правда. быть, сдержаны, как японцы или нет? Где? Мы где-то посерединке? Мы где-то посередине, да. Мы занимаем такую промежуточную позицию. Не сказать, что в нашей культуре принято активно очень жестикулировать и касаться друг друга, как в некоторых культурах, да. И не сказать, что мы очень дистантны, то есть предпочитаем общаться на расстоянии. То есть некий промежуточный характер носит наша культура. Но в то же время для нашей культуры характерна некая унификация жестов всех народов, проживающих в нашем регионе. В частности, например, в Поволжье. То есть народы, имеющие длительную историю совместного проживания, и русские, и татары, и чуваши, и марийцы, и мордва, они выработали действительно некий язык невербальный, с помощью которого могут понимать друг друга. Можем примеры привести? Ну, такое, Например, как мы здороваемся? Мы здороваемся чаще всего рукопожатием. У нас принято подавать друг другу руку, но рукопожатие тоже может быть разным, оно может быть равноправным, то есть если мы подаем руку, да, Альбина, вот так. это у нас равноправное рукопожатие. Если я подаю руку вот так ладонью вниз, это значит, я хочу доминировать, значит, да. Если я подаю руку вот так ладонью вверх, наоборот, предлагаете. я открыта, да, я открыта, казалось бы, для общения, да. Вот этот жест, такое рукопожатие должно восприниматься на ура всегда, да? Она очень открытая и не несущая в себе здесь тоже угроз. могут быть нюансы, да? То есть нельзя один жест воспринимать в отрыве от других. Они могут друг друга как бы нивелировать. То есть если я, например, подаю вам вот так руку, я ничего не подозреваю. казалось бы, да, я открыта, да, для общения, но при этом я, например, вот так покровительственно по предплечью вас чуть-чуть похлопала. Это значит, что да, доверяй мне, но в то же время я ощущаю себя выше. Чуть выше, согласна, абсолютно. Вот, то есть жесты нужно рассматривать, конечно, в комплексе. А вот этот очень теплый жест приветствия у татар принято здороваться двумя руками, Да, да? Обхватывать совершенно руку. верно. Это Еще очень другой. теплый жест, очень теплый, да. Это как бы приветствие и показатель того, что человек очень рад, например, встрече, ну или очень рад, если это на каких-то там ярмарках было, например, да, заключенные сделки. Вот. А в историческом аспекте, вот именно тогда это и закладывалось, да, когда люди общались, не как мы сейчас в онлайне, а чаще офлайн, на тех самых ярмарках, да, ведь? Конечно, основными местами, наверное, межэтнического взаимодействия были вот ярмарки, и там как раз люди передавали информацию, именно вот могли передавать информацию невербально. Не зная языка, не зная вот так, языка. максимально мимикой, жестами, теми же самыми По рукопожатиями. взгляду можно было понять, уже человек заинтересован в покупке товара или не заинтересован. Каким образом? Куда смотреть? Как отслеживать его взгляд? Чтобы понять, собирается ли он покупать моего барашка. Во-первых, очень яркий признак – это расширенные зрачки. Это знают все торговцы еще с древнего Китая, на самом деле. Знают расширенные зрачки, блеск в глазах, значит, человек заинтересован. Ну, это признак увлеченности, заинтересованности. Бегающий взгляд – не очень хороший признак в нашей культуре. Когда взгляд уходит, зрительный контакт не держит человек. Это в нашей культуре считается не очень хорошим признаком. Человек колебается или неискренен, или что-то скрывает. Но, с другой стороны, например, в японской культуре это, наоборот, считается признаком хорошего тона, а взгляд в глаза – это, наоборот, признак либо угрозы, агрессии или просто невоспитанности. В животном мире, кстати, так. В животном мире совершенно верно. Да. В животном мире у животных, я знаю, например, радужка и зрачок примерно одного же цвета и оттенка, вот именно чтобы не видно было, как особь, одна особь, например, следит краем глаза вот так за тем, чем занимается другая. Потому что если напрямую смотреть и видно направление зрачка, это воспринимается как угроза. А так я как будто незаметно могу подглядеть. По большому счету, если копаться, можно вообще уйти в такие дебри. Ну это и интересно. еще один момент скажу. Считается, что когда человек смотрит вверх и вправо, он представляет себе образ, который он уже видел. То есть
он не лжет, скорее всего. А когда человек смотрит вверх и влево, его взгляд уходит, то считается, что человек конструирует то, чего на самом деле нет. И, может быть, он обманывает. Да. Добавим, что надо вкупе воспринимать, да? Ведь Совершенно верно, совершенно один верно. еще ни о чем не говорит. Совершенно верно. Один жест, один А взгляд. если человек, например, смотрит влево и при этом как-то трогает лицо, носа касается, мочки уха, рта, это тоже такой жест, что человек что-то скрывает, может быть. Да. Вот, как дети прикрывают рот ладошкой, когда, например, обманывают. сказали что-нибудь не то. И у взрослых то же самое. Тянется рука, когда мы обманываем, неискренне фальшивим, у нас тянется рука к лицу, потрогать лицо. Очень интересно. Очень увлекательно. Я хочу вам предложить сейчас сделать небольшую паузу, посмотреть видео. Очень любопытное. Героиня этого видео Карина Кабдуллина. Она приехала в Татарстан из Казахстана. Учится в Казанском медуниверситете. Будущий врач-кардиолог, модель, фотомодель, победительница конкурса этого года, конкурса «Красавица Навруза». Вот что Карина рассказывает, как ей живется далеко от своей малой теперь уже родины. Давайте послушаем, а потом прокомментируем. Я очень начала скучать по своей родине. Начала слушать казахские песни дома, начала смотреть даже казахские фильмы. Этого на родине я не понимала, но приехав сюда, я начала скучать. Это самое главное блюдо на любом казахском застолье. Застолье казахское называется дастархан, то есть когда приходят гости к казахской семье, всегда накрывается большой богатый стол. В центре этого стола обязательно должен стоять бешбармак. Это то блюдо, по которому, наверное, скучают 80-90% студентов, когда из Казахстана приезжают в Россию. И мы даже собираемся и его все вместе готовим. Обязательно входит бешбармак мясо, то есть это баранина, конина, потом шужук или казы, это такая колбаса, казахское тоже мясо, и тесто, кеспе, картошка и лук. Вот это основные ингредиенты этого блюда. Оно очень прям отражает наш народ. Также баурсаки. Баурсаки, они здесь есть тоже. Однако наши казахские баурсаки, они, наверное, так более пышнее, более так интереснее выглядят. Например, если татарские, если не ошибаюсь, они такие маленькие. У нас они чуть-чуть побольше. Тоже вкусные. Вот что мы услышали, что традиция вместе готовить домашнюю еду, казахские блюда. Сейчас, наверное, башкиры очень возмутятся, скажут, как так, бешбармак, баурсак, это же наше блюдо. Татары скажут, как, это наше татарское. Елена, вот длительное проживание по соседству, оно как сказывается на нашей жизни, на нашем быту, на нашей коммуникации? Правда, вот такое взаимопроникновение, начиная с кухни, начиная с блюд, заканчивая языком жестов, оно вот имеет конечно, место? идет взаимопроникновение, как мы говорим, или унификация культур. Это неизбежный процесс, это естественный процесс, когда люди проживают на одной территории, общаются друг с другом. Конечно, они заимствуют какие-то элементы культуры друг от друга, и пищу, вот как было сказано, да, и праздники. Но в этом на самом деле ничего плохого нет, это только показатель, что у нас все народы живут в межнациональном мире и согласии. Это не потеря идентичности какой-то, своей особенности? Мы при этом же не забываем, кто мы, русские, татары, чуваши, марийцы, мы об этом помним. Но при этом что плохого в том, что русские поздравляют татар с праздниками, татары поздравляют русских с праздниками и так далее. Какие-то праздники мы считаем своими общими. То есть в этом на самом деле ничего плохого нет. Это показатель как раз межнационального согласия, которое у нас в республике исторически было и которое сейчас поддерживается. Константин Геннадьевич, вот то, о чем мы говорили по поводу языка жестов. Вы, работая в Ассамблее народа Татарстана, вы же каждый день сталкиваетесь, встречаетесь с людьми, напрямую работаете с людьми разных национальностей. У вас были ситуации, когда, например, какой-нибудь жест, какую-нибудь интонацию вы неправильно понимали от человека, языка которого вы не знаете? Ну, условно говоря, он утверждает, а вы думаете, что вас спрашивают, а потому что интонация такая кудрявая. Ну, в принципе, так не могу точно сказать, то есть свою вот
в быту, то есть когда мы общаемся, потому что близко мы общаемся уже столько лет, я уже почти 20 лет общаюсь, и, наверное, не помню, когда-то, может, это было, но на сегодняшний день я практически уже понимаю их, там, да, вот как бы уже сказано, и по взгляду, и зная даже примерно, что они хотят сказать, по какому вопросу они приходят, вот у них или радостные, или печальные, то есть новость. Уже мы чувствуем друг друга, потому что так мы близки, как уже было сказано. Вы, кроме русского, каким еще языком владеете? Ну, конечно, свой родной язык, чувашский язык. Чувашский да, для вас родной? Да, конечно, вы его выучили где? В семье? Ну, в В школе, да, чисто национальные школы раньше тоже были у нас в Татарстане, это в Ксубайском районе вырос, вот, поэтому, ну, и живу в Татарстане, и, конечно, приходится общаться и татарским, вот, и даже многими языками сейчас приходится немножко учить, потому что особенно, когда национальные праздники, марийский народ там, или мордовский народ отмечает, до Кавказа, то есть хотя бы несколько слов, когда приходишь на праздник на родном языке, когда приветствуешь, для них это, знаете, они хозяевам восторжены. праздника приятно. Они очень воспринимают так, ну, достаточно как своего человека, родного, и становишься им близким. На ваш взгляд, что сегодня нам поможет сохранить национальные языки? Это все-таки должна быть семья? Это такой интимный вопрос. В семье должны говорить на этом языке, петь колыбельные на этом языке, прививать эту культуру? Или все-таки школа тогда, где то место, где ребенок много времени в своей жизни проводит, прям вот 10-11 лет? Либо какой-то комплексный подход? Из телевизора мы должны эту речь слышать, по радио, в печатном виде. Как думаете, когда КПД будет выше сохранения языка, когда что будет задействовано? Все-таки здесь надо сказать, должны все участвовать в этом процессе. Это немаловажный вопрос, и очень серьезный, так как и семья ответственная, прежде всего, и школа, и общество. То есть, скажем, в лице государства, то есть должны создавать условия. То есть об этом надо сказать большой положительный пример. В республике у нас президент наш Рустам Нургалиевич, вот как он говорит, если даже и один в селе, там, в школе есть национальность, обучаются, мы должны создавать ему условия. То есть это условия – это национальная школа? Не только национально, даже, возможно, в обычных школах можно и факультативы, и кружковые. Не обязательно обучать. Даже в игровой форме можно для ребенка малых лет обучать родному языку. Это очень легко дается. Я знаю, что у вас было очень интересное предложение касательно именно национальных школ. Потому что, например, родители... может быть, с опаской относятся к тому, чтобы ребенка отдавать, чтобы он все 11 лет учился на родном языке всем предметам абсолютно, химии, математики. Дальше же ему конкурировать в взрослой жизни, идти в вуз. В вузе образование, скорее всего, он будет на русском получать. И получается, что он конкурентные вот эти вот силы свои теряет. А у вас было очень интересное предложение касательно национальных школ. Пока чтобы идея всем была идея. Можно ее озвучить или еще секрет? Нет, не секрет. Прежде всего, конечно, сельские местности это проще. Там компактно живут люди по национальности. Да? Вот. Ну, особенно проблема это в больших городах. Вот. Ну, скажем, как Казань наш, например. Достаточно большой город. И, естественно, живут очень много национальных городов у нас. И не так легко обучать детей на своем родном языке. Вот для этого, конечно, нужно разработать, я думаю, современную школу, которая должна легко эти проблемы решать. Вот мое личное видение, это должна быть стандартная такая школа, это совершенно новая школа, где действительно, как вы уже сказали, не обязательно обучать детей математике, химии, физике там, на родном языке. Она должна быть в государственных языках, пускай обучают, на русском языке у нас, да. Но есть у нас часы, где предполагается изучение русского языка, татарского языка, вот, где особенно, я думаю, можно факультативно детей разделить на несколько групп. То есть, если школа... По желанию, по потребности, по желанию родителей, ребенок детей, в эти факультативные часы посещал да, бы, например, да, уроки чувашского языка. Да. То есть марийцы идут на марийский язык, удмурты идут на удмуртский, чуваш идет на чувашский язык. То есть такие вот, я думаю, экспериментальные школы, я думаю, в ближайшее время, надеемся, при нашей помощи и поддержке руководства появятся. Спасибо большое. Будем на это надеяться. Прекрасный план. Спасибо большое за то, что вы сегодня были с нами, за очень интересный рассказ. Приходите еще. Спасибо. Спасибо. Язык и культура – это огромное богатство. Чтобы родной язык жил, надо на нем говорить. И важно, чтобы на нем говорили не только наши дети, но и внуки. А это
в наших силах.